Момент истины. Забираю авто с гибрид сервиса. О боже. Боже, боже. Ну поехали, попробуем. 携帯電話が接続できませんでした。携帯電話を忘れていませんか? Да, звук остался, но теперь он слышен сзади. Все правильно. Из-за тормозных дисков. Пообщался сейчас только что с мастером. Да, действительно, послушал мастер, что спереди звука нету. Но я это сам сейчас слышал из-за машины. Ну, сказал, что нужна еще точно такая же процедура по снятию проточки заднего тормозного диска, двух, соответственно, и ревизии суппортов. Ну что ж, печально. Сразу я еще 2700 уже не потяну, поэтому только на следующий месяц. Но отдать должное, ребята молодцы, как бы сделали. Ну, сейчас вот поезжу, ну, что делать. Как бы я вроде бы вначале не радовался, но звук вернулся. Звук скрипа при... Раньше формулировал это как при нажатии педали тормоза, но все-таки он при... когда отпускаешь педаль тормоза. Вот в данном случае я сейчас нажал, отпустил, нажал, отпустил, нажал, отпустил. Сил больше моих уже нету с этим. Не хочется не ехать в сервис сейчас больше туда, не разбираться. Взяли с меня за диагностику уже 500 рублей. Диагностировать, откуда звук. Но звук так и не устранен. Не знаю. Ну что, буду потихоньку привыкать к нему. Звук, конечно, стал меньше. Не такой адовый был. Стал меньше. Но как бы присутствует. Все-таки, мне кажется, копали мы в правильном направлении, раз сначала он полностью ушел, а потом вернулся. Не знаю. Оставлю как есть. По-моему, здесь уже ничего не сделать. Дать кучу денег и не быть удовлетворенным результатом. Да. Вот еду я в потоке транспортном. Вот при торможении звуков никаких нет. Но стоит остановиться и отпустить, звуки есть. Ну да, звук стал явно меньше. Раньше он вообще адски скрипел.
Куда он не исчез? Ну что, остается только смириться. Потому что, ну что еще перебирать? Новые тормозные колодки ставить? Будет ли с этого результат? Можно попробовать контрактные взять, оригинальные, тойотовские. Ну, не знаю. Я смотрел в интернете, они 1500 стоят. Передние и около 1000 задние. Но задние ведь тоже подскрипывают. Не знаю. Надо оставлять так, как есть. Потому что здесь и специалисты не могут сказать точно. Ну что, сейчас кучу денег отдавать, опять все позаново перебирать? Не. Пускай остается все как есть. Ничего, переживу, наверное. Вот, торможу.